Приветствую вас, уважаемые дамы и господа, дорогие одноклубники и посетители нашего сайта. Добро пожаловать в мир информационно-интеллектуального бизнеса, который я и мои коллеги, мои партнеры создаем для тех людей, которые хотят зарабатывать и строить карьеру и достигать богатства мозгами, интеллектом. Это такое направление, которое сегодня, я уверен, все больше и больше становится популярным. И я рад, что очень известные люди, в том числе, хочу отметить, просто это потому, что мы находимся в Киеве, в Украине, и недавно кандидат президенты Украины Тегибко подчеркнул еще раз, что профессионалам будет принадлежать 21 век, и они должны прийти в управление не только органикоммерческих структур, но и в целом стране. То есть отношение к профессионализму, потребность к профессионалам сегодня все больше и больше возрастает. И поэтому разработанная учебно-тренинговая бизнес-система «Профессионал» в рамках нашего клуба – это то достояние, которое мы сегодня имеем. И от души, и от мозгов хотим, чтобы ими воспользовались те, кто пойдут, придут в наш клуб и будут развивать инфраструктуру активистов, инфраструктуру нашего клуба. Я как президент клуба, это выборная должность, и я готов от себя сказать, что я так вижу свою функцию. На первом этапе все сделаю для того, чтобы программа «Профессионал» заработала в полную мощность. У нас сегодня есть достойные партнеры, у нас есть те компании, которые с удовольствием хотят с нами сотрудничать. Подчеркну одну из них, это компания InMarket, в которой я вижу огромное будущее не только для себя, но и для, тех, для всех тех, кто станет членом нашего клуба. Потому что сегодня не пользоваться компьютером, интернетом, электронными платежными системами и строить бизнес, не выходя из дома, если хотите, да, так, оно все больше и больше актуальным становится как для нас, так и для тех людей, которые еще пока об этом не знают. Но я уверен, что посетив наш сайт, побывав на наших семинарах, тренингах, на наших презентациях, как в реальном мире, так и в виртуальном мире, то есть в интернете этот вкус, знаете, лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. И здесь можно будет и видеть, и слышать, и даже пробовать себя на этом поприще. Я очень хочу, и это знают все мои соратники, одноклубники, мои партнеры, что я вижу на, на, на должности президента такую знаковую фигуру. У нас есть несколько uh, кандидатов, и только тогда мы обратимся к ним, когда uh, наш клуб станет мощно uh, uh, на ноги, как говорят, да, он начнет развиваться. Uh, я uh, трех могу перечислить. Это um, мой друг, uh, известный, известный певец, uh, музыкант, и могу сказать, uh, очень обаятельная личность, большая личность, как в дружбе, так и в шоу-бизнесе и вообще в творчестве. Это Сосо Павлиашури, которого я хотел бы от всей души видеть президентом клуба. Это господин Тигибка, который... Также я очень хотел бы, чтобы он возглавил, э, то есть стал президентом нашего клуба, потому что очень многие моменты мировоззренческие, экономические, организационные, управленческие э, у нас, и, и как же и моих коллег, да, у Женя Патриевского, у Натальи они сходятся, и почему и бы нет. Да, я уверен, что ему тоже это э, было бы э, иметь хорошую команду интеллектуалов, которые нацеливаются делать коммерцию, бизнес, на интеллектуальном блоке помощи. А также один из кандидатов – это Владимир Сорокин, которого я хочу тоже видеть, человека, который может возглавить это направление, потому что он создал огромную компанию, достойную компанию для того, чтобы сегодня и Market и, и компания Market Global Space Innovation of Development and Market вышел на новый качественный уровень. И я каждому из них в ближайшее время хочу сделать это предложение, возглавить, то есть стать президентом нашего клуба. Потому что у нас есть конкретное видение, как и куда и с кем идти по, по пути достижения наших совместных целей. Как президент клуба я могу сказать маленькую историю. Это третья попытка, третья, третья на самом деле попытка, потому что первая попытка в Белиссии, когда я хотел создать этот клуб, мне не удалось по разным причинам. Вторая была в Москве, тоже не удалось, и сейчас в Киеве. Промежу... Вторая промежуточный, третья промежуточная попытка, потому что мы, как уже наш зам генерального директора и мой партнер Евгений Подревский, сказал, что мы зарегистрировали компанию в апреле и с мая месяца мы начали активно функционировать и развивать структуры. Но первый этап, единомышленники вроде были, вроде не были, и не получилось. Во всяком случае, и мы тоже, наверное, не совсем готовы были к этому, но уверен, что после того, как к нам э, присоединились и принесли свои мозги, свой интеллект, свое культуру свою, энергию, если хотите, кого вы видите сейчас, это маленькая группа, но основная группа, основная группа, которой этот проект будет двигать по всему миру. И поэтому я уверен, что Бог любит Троицу, и эта третья попытка будет уже та, которая безвозвратно пойдет вперед. Дорогие друзья, я что хочу каждому из вас обратить внимание, что учебно-тренинговая бизнес-система Профессионал оно является той технологией построения бизнес-системы на каком, на каком уровне? На уровне и в, в сегменте информационно-интеллектуальных товаров и услуг. Как говорит Наташа Драгомерецкая, она подчеркивает это, что даже сочетание информационно-интеллектуальной товары и услуги можно сказать без ложной скромности, что мы внесли это на рынок. Потому что на самом главном нашем проекте информационно-интеллектуальном холдинге проект Века клуб интеллектуального сервиса будет одной из, компаний, одной из компаний. А холдинге вы, я уверен, будете следить за успехами нашего клуба и постепенно вы будете знать, что это такое. Мы его будем вам информировать и, как уже в кодексе, будем радовать вас нашими радостями, нашими достижениями. Почему клуб? Почему клуб? Почему не выбрали форму клуба? Потому что клуб – это возможность объединения людей, которые хотят этого. Сегодня, когда определенное время, несколько десяток лет, все дробится, все разъединяется, вдруг появляется группа людей, которые ставили, поставили свою целью объединить. Да, объединить возможности, объединить информацию объединить интеллект, объединить товары, услуги и так дальше, и так дальше. И поэтому мы выбрали форму клуба. Почему интеллектуальный? Потому что интеллект это единственный товар, который всегда в нашем мозгу, и мы, где бы ни были, можем им пользоваться. Но поэтому, и почему сервис? То есть сочетание, да, мы говорим о чем? Что клуб интеллектуального сервиса. То есть мы в объединенные люди одной идеи интеллектуально обслуживаем членов нашего клуба то есть что мы хотим что мы хотим мы хотим чтобы вокруг вас были люди которые мозгами хотят зарабатывать день, деньги и добиваться своего успеха да? поэтому э, уверен что э, клуб станет э, объединяющим фактором для всех тех людей которые сегодня обратите внимание когда говорят много о кризисе говорят о каких-то проблемах на самом деле никаких проблем не существует проблемы существуют в мозгах у людей почему потому что необходимо этот, этот век и особенно этот период нашей жизни требует инновационных технологий как в психологии, так в маркетинге, так в менеджменте, так в экономике, и, наверное, и политики политике тоже так. Поэтому я хочу, и пользуясь случаем, хочу предложить вам внимательно посмотреть на сайт, изучить его, не просто посмотреть, а изучить его всмотреться в каждое слово, всмотреться в каждое лицо активиста нашего клуба и каждого увидеть себя, поскольку поскольку он хочет найти себя. Я уверен, что для каждого разумного человека место найдется у нас, и мы умеем делиться как и знаниями, так и возможностями, да и, так и деньгами тоже. Да. Поэтому клуб клуб интеллектуального сервиса, я уверен, что даст новый импульс для тех людей, которые хотят эти импульсы получить и со своей стороны отдать. То есть у нас одна из форм нашей – дашь на дашь. Мы хотим все, что было двухстороннее. То есть мы вам, вы нам. И делиться результатами вместе. Поэтому и девиз нашей компании, очень интересный девиз, это создай свою историю. Мы создаем историю своего успеха, историю своего достатка, историю своего богатства. Я предлагаю каждому из вас задуматься над этим и принять решение, хотите вы быть богатой, и не хотите, все равно приходите. Хотите, развивайтесь вместе с нами, развивать будем мы это не только в Украине, но и в других странах мира. Всех благ. От всей души желаю вам человеческого счастья и от мозгов профессиональных успехов.